поговорим о развитии кинокультурного движения в регионе на примере образовательной программы Международного кинофестиваля стран Арктики «Arctic Open». Расскажет нам об этом директор Международного кинофестиваля стран Арктики «Arctic Open» Тамара Статикова. Без микрофона тоже слышно? Или... Друзья, давайте мы построим так наш с вами разговор. Я надеюсь, что все-таки это будет разговор, никаких лекций читать не умею. Я сейчас хочу предложить вам, вернее, да, можно побольше представиться. Меня зовут Тамара, я директор некоммерческой организации «Поморский культурный фонд Берегиня». Мы организовали ее в 2013 году именно для того, чтобы участвовать в грантах на проведение фестивалей и других культурных событий в Архангельской области. И с 2008 года у нас проходил фестиваль межрегиональный, сначала областной, потом межрегиональный, любительских и профессиональных фильмов и программ, и телепрограмм, назывался он «Берегиня». Затем вот мы организовали некоммерческий фонд для того, чтобы можно было участвовать и выигрывать гранты, да, ну и чтобы, вот, ну, может быть независимым, хотя слово «независимое» во всем этом, да, имеет разные подтексты. Вот, фестиваль «Берегиня» существовал достаточно долго. В 2017 году у нас был двойной фестиваль, и тогда же родилась идея, нам захотелось, значит, попробовать долететь до облаков, и мы вот решили организовать большой фестиваль. Нам вдруг стал неинтересен маленький. Мы тут, значит, решили, что нам по силам организовать большой международный кинофестиваль. Тем более, что на фестиваль стали съезжаться члены жюри, которые работают в больших фестивалях, и говорят, что же вам тут, вы уже выросли, давайте делать большой фестиваль. Назвали мы его «Открытая Арктика», и это название, на наш взгляд, определяет концепцию фестиваля. Это прежде всего участвует, это не фестиваль арктического кино, а фестиваль режиссеров стран Арктики. Арктических стран у нас 8, если вы знаете, и нам интересно смотреть, о чем же думают, о чем мыслят, именно что волнует режиссеров вот этих арктических стран. Ну, если вы не знаете, кто входит в арктическую восьмерку, вы это легко можете посмотреть, тем более, что очень много всяких сочувствующих, примкнувших к арктическим странам. Спор, кто же окно в Арктику, Мурманск или Архангельск, у нас идет такой негласный давно, но он такой, может быть, даже где-то шутливый. Однако вот мы решили, что Архангельск вполне может стать такой культурной площадкой для режиссеров арктических стран, для кино арктических стран. Мы в этом направлении работаем. В 2019 у нас фестиваль, так как у нас некоммерческая организация проводит фестиваль, выиграл 3 президентских гранта. В 2019 году это был последний президентский грант, крайний, да? Как это модно. Вот. Затем у нас были проигрыши, однако же потихонечку стало у нас больше так весомо поддерживать Министерство культуры Архангельской области, и в том году была первая субсидия, и в 2020 году мы провели такой неполноценный, можно сказать, фестиваль в гибридном формате, так как со всей ситуацией эпидемиологической все-таки не рискнули делать именно конкурс и провели внеконкурсный показ премьерных фильмов. Если вы захотите узнать побольше о структуре, о том, как делаются международные фестивали, это можно поговорить потом, да? Значит, мы в 2020 году показали почти 10 фильмов. Половина из них премьерные. Это «Нос» Крыжиновского. Это мы в декабре показывали. Там показали фильм «Грета». Это о Грете, да? фильм шведский, по-моему, да, о Грете
о правозащитнице, девочке, помните, да, которая принимала тут всех бастовать против значит, власти, которая не бережет экологию. Затем мы показали фильм Воропаева и показали фильм, который приехал с Якутски, который приехал только что и завоевал призы на Московском фестивале. Ну, как вы видите, у нас такое большое кино, но даже не об этом. Это просто как о развитии. И вот в этом году, в 2021 году, мы надеемся, что в декабре с 9 по 12, отсюда не перенесутся сроки, будет уже 5-й международный кинофестиваль стран Арктики Arctic Open. Скоро объявим прием заявок, сегодня откладываем, потому что очень много всяких вопросов, в том числе с финансированием. Но что-то должно все равно получиться в том или ином гибридном, в полном формате, что-то должно получиться. Мы будем меняться, будем трансформироваться. Много у нас проблем, много и задач, много и планов, и амбициозных, естественно. Сейчас выигран фестиваль, это не только, это не тусовка вообще, это не красные дорожки, по которой пройдет Депардье и сюда будет убито много денег, это не про это. Фестиваль, прежде всего, это для развития региона. И вообще все фестивали, которые проводятся, как бы они ни назывались, международные ли это, они проводятся в регионе, поэтому они все равно направлены на развитие вот этой вот местности. И этот фестиваль в том числе. Поэтому надо копать вглубь. И, конечно же, фестиваль в регионе он невозможен без образовательной программы. У нас очень большая образовательная программа, прежде всего, которую мы делаем 2017 года. И прежде всего мы бьем именно на организацию сети киноклубного движения в Архангельской области. Но не только в Архангельске, потому что в киноклубах у нас участвует очень много в семинарах, в этих мастерских. И вот на этом году образовательной программы мы уже выиграли областной грант. А сейчас областные гранты, они существенные, они до 2 миллионов, это практически, наверное, в каждом регионе есть, это вы можете узнать у себя. Вот, и поэтому то, что сейчас у нас проходит, я немножко расскажу, и если у вас вообще будет к этому интерес, а может, кто-то этим уже занимается, в декабре у нас пройдет большая мастерская по киноклубам, в этот раз она будет называться «Искусство киномодератора», но это чуть попозже. Такое большое вступление, извините, я хочу, чтобы вы посмотрели 3-минутный сюжет о кинофестивале нашем, который проходил в 2019 году. И так как Республика Коми у нас абсолютно не чужая в нашем фестивале, они участвуют, естественно, и у нас проходит арктический медиафорум арктических СМИ, вот так фестиваль проходил, куда приезжала телекомпания Юрган, все время их забываю, но ребята просто классные. Вот, поэтому они делали несколько сюжетов о нашем фестивале, выпускали здесь в Сыктывкаре. Вот это их съемки, мы немножечко там его сократили, немножко дополнили. И вот такой ролик знакомства. Я бы не сказала, что это презентация. 2019 год, что кинофестиваль. Давайте включим видео. Мыслью, сопереживанию за человека, маленького, одинокого, исключительного, но в то же время сильного, масштабного и дерзкого. Игра на контрастах – любимая тема практически всех, кто работает с серьезным кино. И справедливости ради отметим, именно оно и задает тренд массовой синематики, вдохновляет на нее, подсказывает тонкие ходы по взаимодействию со зрителем. Я посещал почти все фильмы, которые мог посетить, и это прекрасный фестиваль с прекрасными фильмами. Входите на кино и давайте нам возможность снимать. Фестиваль — это прежде всего зритель, а зритель Архангелогородский прямо, значит, его было много, и все время полные залы, и это самое главное, потому что все мы делаем кино для того, чтобы его смотрели. География этого года от Канады до Индии, от Крыма до Камчатки. Важно не то, что регион не арктический, а то, что Арктика, она одна на всех, и в рамках фестиваля абсолютно открыта для всех и каждого. С этой логики перспективы архангельского культурного события огромные. Когда я один среди гор, то я всегда разговариваю с моими горами, с моим природой. У всего есть душа, у всего есть
навечно запомнится зрителю не только бесплатными просмотрами на широком экране, но и уникальными диалогами с создателями работ, воркшопами, презентациями питчингов, семинаров для СМИ Северо-Запада по арктической проблематике. Острая тема «Экология» фурор вызвала дискуссионная площадка по фильму, снятому американской компанией HBO «Чернобыль». Очевидец тех лет, между прочим, первый журналист, который официально побывал на месте и даже лично прогулялся по крыше 4-го энергоблока, категорически не принимает кинорезультат. Извините, я видел, что там Чернобыль 6-й везде там был. Поэтому хватит великое достижение, представляете, да? Причем некоторые люди получили от 2 до 4 смертельных доз. Я не буду стесняться медиками. Но что мешало за все это время снять на эту тему отечественный художественный фильм? Такая постановка вопроса моментально обрывает дискуссию, намекая, что кино не должно претендовать на документальное обоснование. Тем более, если какие-то документы до сих пор не отвечают на вопросы, либо в подлинности того, что они излагают, можно сомневаться. И в этом смысл и достоинство кинофестиваля, объединившего мир вокруг человека, истины и бытия. Эти грани организаторы заложили и в церемонию закрытия, а именно взаимодействие большого кино и глубинки. Письма счастья победителям здесь разносил почтальон Трепицын из фильма Андрея Кончаловского «Белые ночи». Сам великий режиссер тоже вышел на связь и поприветствовал гостей с большого экрана. И все это время на сцене пилили, строгали, создавали этноджаз на подручных инструментах, а фоново шел процесс съемки кино. Вот он, симбиоз. Зрители увидели 64 картины из 3000 представленных на конкурс. В следующем году столицей арктического кино Архангельск рассчитывает остаться, несмотря на все возможные сопутствующие сложности. От лица Канады хочу сказать, что именно Арктика объединяет нас, наши арктические страны, и в этом залог нашего общего успешного будущего. Спасибо. Спасибо большое. Я говорю, что если вы хотите узнать побольше о фестивале и вообще как к нам попасть, я думаю, что вы зададите эти вопросы, или у нас останется время, или лично. Ну, а сейчас все-таки о киноклубном движении, потому что с этого мы потихонечку начали готовить публику, да? Скажите, пожалуйста, давайте для начала мы с вами познакомимся, чтобы предметно разговаривать, потому что я не понимаю, нужна ли вам эта информация. То есть вы просто сейчас представите, скажете, как вас зовут, откуда вы и кто вы там, режиссер или почему вы вообще здесь? Вы снимаете кино, девушка ушла? Да? У меня сумка здесь. А вы... понятно. Да, будьте добры, Марина, давайте. Петрова Марина, город Веськ, Архангельская область. Я видеооператор. На Arctic Open я ездила 3 раза как участница, и как зритель я была еще в 2020 году. Вот. Но я как частный оператор, так особо... Да, вот так. Да. Для Архангельска здесь ни к чему. Вот я видеооператор, или частный оператор, или я работаю там-то, я занимаюсь насколько то, что вы занимаетесь видео, там, как в вашей жизни оно присутствует? Давайте. Наталья Шуричева, Республика Коми, город Москва. Я журналист и режиссер. Давайте. Представляйтесь. Анна Машинова, Финно-Угорский культурный центр Российской Федерации, город Москва. У нас тут целая команда большая. А кто еще? Даниил, Елизавета, Анастасия, Лилия. Вот. Мы также занимаемся уже много лет фильмотворческой деятельностью. В нашей копилке большой цикл документальных этнографических фильмов о финно-угорских народах. Создаем видеосюжеты, у нас своя небольшая такая съемочная команда. В вашем фестивале когда-то мы подавали фильм, по каким-то параметрам мы не подошли, чтобы он был во внеконкурсных показах. А так мы стараемся, конечно, тоже участвовать нашими работами в фестивалях везде, где можем, подходим к нашим желаниям. Я думаю, что вам будет интересно, и я предлагаю вам задуматься о такой форме работы, как киноклуб. Я думаю, что здесь как раз
стоит, может быть, вас зацепит. Рябкова Надежда, комикино, видео, прокат комикино, тоже занимаемся киноклубной деятельностью. Валентина Палкина, Пермский край, была на телевидении у вас. Я руководитель видеостудии, очень интересуюсь киноклубной движением. Кузнецова Елена, я режиссер, представитель Ленинска, и сейчас учусь в Павелове. Вы отсюда? Учитесь где? Кирово-Пятый больше. Ага, спасибо. Да. Вас? Нет, вот молодой человек. Меня зовут Петр Музыка, я из Сыктывкара. Я режиссер и оператор и монтажер. У вас фильм в этом фестивале есть? Нет, в этом фильме нету. Я и сам просто узнал об этом фестивале. Я уже снял 2 фильма длительностью по полчаса. Сейчас снимаю 3-й фильм «Меломан», который называется «На реальных событиях» у нас про местного диджея. Также снимаю короткометражные ролики на фестивале еще никогда свои работы не подвал, но есть такое. На Ютубе выставляете? То пока на Ютубе есть желание на фестивале. Вы независимый режиссер. Вы так себя можете назвать? Ну, независимый, да. Да, спасибо. Вы отсюда? Да, отсюда. Ага, спасибо. Еще раз. А зовут вас? Валерия, в качестве зрителя. Хорошо. Меня зовут Радонова Зоя, Центр посылки кино «Октябрь», заведующая «Лунный». У нас тоже очень много кинопроектов, кинопроектов. Мы осуществляем показ фильмов для всех категорий населения. Меня зовут Елена, и молодежи, и я, собственно, пришла рассказать про это просто вас. Все понятно, спасибо. Вы так далеко, поэтому Меня очень слышно. Я Мария Культина, фамилия мне очень произносимая. Представляю я некоммерческое объединение кино специального монтера. По первому образованию лингвист, по второму режиссер. Мы действуем в основном по деревням, мы совершенно бесплатно делаем клипы, снимаем видео, записываем в своей студии передвижной уличных игрычек и так далее. То есть занимаемся тем, чтобы сохранить вебскую культуру, жесткую культуру и русскую культуру, то есть где национальность у вас право помочь. спасибо большое. Я не знаю, дама. Не знаю. Значит, я поняла, что все сидят здесь все съемщики, так скажем, да? А киноклуб, собственно, вот он больше про то, как готовить зрителя, как уметь смотреть кино и что такое вообще киноискусство. Киноклуб — это не телевидение. И все, что касается производства, чем вы занимаетесь, это уже, ну, это параллельно может идти к киноклубу. Киноклуб работает с тем зрителем, для кого вы это производите. Вы все говорите, мы производим, а кто вас смотрит? Где этот тот зритель, для которого вы работаете, стараетесь, вкладываете душу, время и собственные ресурсы? Вот чтобы вот этот зритель пришел к вам, чтобы он был умным, он был заинтересованным, чтобы вы понимали, вообще правильно ли я снимаю, или я только для себя и в стол. Вот мне кажется, что вот этот ответ может дать именно вот создание киноклуба. Что такое киноклуб, вы можете прочитать это все в интернете, вернее, что такое киноклуб. Здесь очень много всяких интерпретаций. Мы сегодня поговорим на примере, как мы это делаем. А сейчас я предлагаю вам презентацию Виктора Борисовича Скубея. Я взяла, она такая больше широкая презентация, общая. Да? Виктор Борисович Скубей – это член гильдии неигрового кино и телевидения, преподаватель Санкт-Петербургского института кино и телевидения, продюсер, режиссер-документалист. Именно с ним, с гильдией неигрового кино и телевидения, мы начали с
2017 года проводить мастерские семинары по киноклубам. То есть поставили себе такую сверхзадачу создать сеть киноклубного движения в Архангельской области. Я не скажу, что она у нас выполнена за эти все годы. Это процесс очень длительный, процесс такой кропотливый, который, там, знаете, один шаг вперед, два шага назад. А почему, наверное, мы с вами вот там через полчаса вы сами сможете ответить на этот вопрос. Итак, ну, такая больше, может быть, немножко научная презентация, однако все равно она нас вводит в тему. Вообще, что такое киноклуб в кинопоказах, да? Кинопоказ – целевая акция публичной демонстрации фильма. Если мы возьмем за определение, за вот, точку, это вот такое определение. Здесь написаны кино как прокат, как коммерция, кинопоказ как социальная функция, то есть зачем смотреть кино. Кинопросмотр как развитие коммуникации, то есть общения, кинопоказ как акт культуры. Для чего человек ходит в кино? Я предлагаю вам вот эти вот все постулаты к себе применять. Да? Зачем я хожу в кино? Вот, собственно, киноискусство, где у нас кинопоказы проходят? В муниципальных кинотеатрах и в частных кинотеатрах, коммерческих. В основном, я вот уже неоднократно говорила, что это в торговых центрах. Если у вас есть сейчас по фонду кино создаются кинозалы в домах культуры, это большая помощь, и у вас, насколько я понимаю, достаточно много этих кинозалов, у нас всего их 9, и нет муниципальных кинотеатров вообще, у нас только кинотеатры в торговых центрах, всего 3 Миража, хотя Архангельск больше Сыктывкара. Вот это для нас достаточно большая проблема. Да. Киноклуб. Киноклуб – это тоже сектор кинопоказа, и у нас есть и частные киноклубы. Почему мы здесь пишем, что это сектор экономики, то и креативная индустрия, о которой сейчас очень модно говорить, и во всех она грантах сейчас присутствует. Так вот, киноклуб – это совершенно правомерная форма креативной индустрии. И если говорить о тех же самых грантах, то вполне она подходит под эти критерии, потому что это действительно сектор экономики, сюда могут продаваться билеты на эту точку, ну, здесь можно зарабатывать как малым бизнесом, почему нет, если углубляться, это не будет кинотеатров в полном понимании этого слова, да, но вот и он может работать как киноклуб. Значит, это действительно коммерция, индустрия развлечений. Может быть, социальная функция государства. Через киноклубы мы можем решить эту, будет способствовать решению этой проблемы. Это кинопоказы, как развитие коммуникации, мы уже сказали. Что есть у киноклуба? Это объективные расходы, которые на организацию киноклуба. Это небольшая аудитория, да, это вот, собственно, вот это пространство тоже может быть сбором киноклуба. Конечно, это низкие сборы или это вообще бесплатные кинопросмотры. Это не бизнес, это работа без денег, но если нет денег, нет, собственно, ресурса и нет развития, если вы не принадлежите к какому-то бюджетному учреждению, там, никто вас не поддерживает или на свои собственные обороты. Конечно, в киноклубе мы сейчас подходим к важным таким вещам, без которых киноклуб невозможен. Это организационная работа и лояльность власти, как пишет Виктор Борисович, административная помощь и финансовая поддержка. Это могут быть социальные инвестиции, это могут быть гранты на создание киноклуба. Здесь и билеты, здесь и какие-то сборы, да, взносы участников киноклуба могут быть, это могут быть и меценаты и так далее. Значит, вот внизу, посмотрите, есть общественные киноклубы, есть как раз киноклубы, которые при муниципальных бюджетных учреждениях культуры, есть частные киноклубы при каких-то кафе или там арт-точках, пространствах, и есть социальные кинозалы. Так вот, в городе Пермь, кто-то есть из Перми, да?
Архангельский край, кто говорил, да? Да. Я не знаю, знаете ли вы, нет, если нет, то обязательно Павел Печенкин, Павел Анатольевич Печенкин, это синематика, государственное учреждение, у него их несколько. Это он родоначальник социальных кинотеатров. По всей Пермскому краю создано достаточно много социальных кинотеатров при домах культуры. Это, конечно, большая работа его, гигантская работа с властью. Он проводит кинофестиваль документального кино «Флорентиана». Это большой, серьезный фестиваль документального кино международный. Летом мы сейчас ездили на очень полезный, плодотворный такой семинар по продвижению документального кино в России. И как раз говорили, что киноклубы как раз способствуют этой деятельности. Так вот, у него создано 15, по-моему, сейчас уже больше социальных кинозалов в бюджетных учреждениях, повторюсь, культуры. Средства выделяют и Министерство культуры Пермского края. И они вкладывают и в технику, и в обучение как раз модераторов. Искусство модераторов у нас тоже будет посвящен наш семинар в декабре. Киноклуб это прежде всего, это, конечно, социальное явление, потому что все-таки тех игровых блокбастеров вы там не увидите, это не задача киноклуба. Еще раз повторюсь, это не массовое там коммерческое кино. Это не кинотеатр, где можно посмотреть фильм, это сообщество близких по мировоззрению людей, которые создали свой локальный социум. Это пространство общения. Вот мы с вами сидим, создаем пространство общения. Я понимаю, что мы разговариваем на одном языке, представились, мы познакомились, и мы можем найти точки пересечения, которые нас с вами волнуют. И миссия именно киноклуба – это реализация нравственного потенциала искусства как средство формирования тренда. Вы это все прочитаете. И прежде всего, почему вот мы начали с вами, что вы производители, а кто потребитель-то вашего продукта? Вы его точно знаете, да? Он у вас посмотрел и забыл. Вы представляете, сейчас 30 стриминговых платформ существует. Вы все помните, что вы там смотрели? И не будете жить себя иллюзией, что посмотрели ваш фильм, но он прямо так запал в душу. Нет, еще 10, 20, 30 еще посмотрят. И мы с вами точно так же, да? Что там у нас останется дальше? Так вот, киноклуб как раз побуждает людей обсуждать эти вещи, дискутировать на эти вещи, да? Как раз коллективный просмотр, в коллективном просмотре зритель, человек становится умнее, может быть, больше понимает на 50%, потому что если смеется сосед, то ты, наверное, тоже улыбнешься или подумаешь, что а что это шутка, действительно шутка, или это, значит, просто так, я здесь вот там смотрел один, ничего не понял, а вот тут вот мне разъяснили. То есть это прежде всего, конечно, дискуссионная площадка. И это прежде всего кино идет к самому человеку и разговаривает на языке человека о том, что сейчас волнует. И поэтому и контент подбирается в киноклубе. Оценка и себя, и окружающего мира. И вот и в киноклубе, конечно, это развитие навыков, умения понимать искусство и расширяйте за счет этого индивидуальное, общественное свое мировоззрение. Бизнес киноклуба, плохо у нас тут все это видно, но, может быть, мы не будем на этом останавливаться, как из киноклуба сделать некий малый бизнес, но здесь бизнес имеется в виду, чтобы на нем зарабатывать, чтобы оборот, да, мы с вами все не птички, и атмосферой не питаемся. Базис киноклуба, да, базис киноклуба, да, извините, я про бизнес. Ну вот, ладно. То есть, хорошо, да, здесь как раз можем остановиться. Почему? Потому что без того, чего здесь невозможен киноклуб. Это финансирование, мы с вами уже сказали, это государственный сектор, общественный, частный. Значит, без чего невозможен киноклуб. Кстати, вот вы смотрите на эту презентацию, вы как полагаете, без чего невозможно? Без зрителей. Ой-ой-ой. Без контента.
Без лидера, господа, без лидера. Не будет никакого зрителя, не будет никакого контента, если у киноклуба нет лидера. Если в киноклубе это колесо не раскручивается, ничего не будет. Поэтому эти киноклубы, многие возникают, умирают. Почему я говорю, что этот процесс очень длительный? Если сам человек не горит этой идеей и не тратит на это свое, как бы там ни хотелось, это некрасивые слова, это так и есть. Я думаю, что на создание фильма вы тоже тратите свое время, ресурсы, время, которое отнимаете у семьи и так далее. Правда, иначе творческий продукт не создать. Это то же самое. Если у киноклуба нет лидера с харизмом, образованием и активностью и волей, если он не будет постоянно крутить эти педали, киноклуба не будет. Не соберется зритель, не будет костяка вот той аудитории, которая будет заинтересована. Аудитория, конечно, киноклубов, она небольшая, но все равно наличие вот постоянного костяка, оно необходимо. Для этого создается устав, для этого, может быть, там можно много всего придумывать, да, какое-то закрытое там общество, там какие-то преференции для этого общества, чай, кофе, потанцуем, там, ну, все что угодно, вы можете продумать, как это у вас будет вот это сообщество существовать. И, конечно, в киноклубе все равно нужна концепция. Не надо смотреть все, что вам нравится, вы все это будете показывать своим участникам. Можно узко определять, но это все записывается в уставе, да, там есть кино об искусстве, есть, ну, в общем, совершенно разное можно, но надо думать над концепцией, над уставом киноклуба. Просто так сказать, что мы киноклуб собираемся и смотрим кино, это ни о чем. Ну и вы применяете по отношению к себе, это же тоже, вас же это не зацепит. Затем место, конечно, это техническое обеспечение, вот то, что мы здесь видим, это просто идеально. Очень, наверное, немного. Где есть хороший проектор, технически большой экран, ну, транспортная доступность, да, но это все, в принципе, как что-то, какое-то событие или что-то организовывать, продумайте, очень много тут и сопутствующих направлений. Что с проблемами? С проблемами, вот, собственно, то, что мы назвали, что должно быть в киноклубе, так, собственно, это все тоже и проблемы. Это и лидер, и место, и репертуар, и формат, и концепция. Это и девиация конъюнктуры интересов, состава аудитории, то есть ну, меняются тренды, меняются события, очень надо быть быстро перестраиваться в этом. Это, конечно, нестабильность ресурсного обеспечения, то есть финансовых, когда, собственно, там быстро очень перегорел проектор, да, или слабый стал старый, то его надо менять, где взять деньги и прочее. Сложность развития формирования репертуара это очень важная задача, потому что в киноклубах надо показывать лицензионные вещи. Я скажу на примере, как мы работаем, но есть, конечно, много платформ, где можно брать бесплатно эти фильмы и показывать в публичном пространстве. Дома на диване мы можем смотреть все, что угодно. Если мы выходим на публичное пространство, даже если это бесплатные показы, мы все равно должны иметь что-то за спиной, какую-то гарантию, что вы ничего не нарушаете, никаких авторских прав. Вот в Перми на нашем фестивале по продвижению документального кино из Чувашии Кузьмин, не помню фамилия, значит, он также в киноклубе показывал фильмы, норвежский фильм показал, и доброходов очень много. Позвонили, сказали, что он нарушает авторские права, его оштрафовали на 400 тысяч, эти деньги до сих пор он собирает, больше года. Это запросто. Вот, ну, поверьте, у нас тоже закрыли одного парня, который показывал, просто брал из Ютуба, ну а чего, это же в общем доступе. И фильмы международные, вернее, мировые бестселлеры, он, значит, катил это дело, а потом они обсуждали всех мировых режиссеров. Тоже позвонили, сказали, что он не имеет права, его просто закрыли, да, не разрешили этого делать. Теперь там поступают по-другому, дома смотрите кино, а потом мы собираемся обсуждать и будем раскладывать на составляющие, да, почему вот такой момент.
этаж, почему и так далее. То есть они уже тут вглубь идут и с любителями разбирают это кино, почему оно так построено и почему оно стало мировым бестселлером. Так, конечно, мало рекламы, вот сложности формирования репертуара, да, ограниченность в рекламе. Киноклуб жив. Как вы считаете, самая действенная вообще реклама собрать зрителя там на ваше событие? Какая? Соцсети. Ну, соцсети. Все согласны, да? Все согласны, соцсети, баннеры, наружная реклама, то есть. Еще? Сарафанное радио. Молодец. Я тоже так считаю. Сарафанное радио. Конечно. Потому что мы собираем единомышленников, личные звонки, сарафанное радио. И это, на мой взгляд, это лучшее продвижение вот такой аудитории единомышленников собрать. Ну и сотрудничество, конечно, как бы там мы не относились к власти, к чиновникам там, или еще каждый на своем месте, конечно, сотрудничать необходимо, и выстраивать коммуникацию тоже необходимо. Ну и сейчас состояние дел вот дает гильдия неигрового кино и телевидения. Гильдия занимается этой программой, вы можете зайти на сайт гильдии, у них там есть фильмы, выложены авторы, с авторами можно связаться. Документальным кино они занимаются только, да. Мы сейчас сделали киномарафон вместе тоже с ними. Значит, где у нас вот мастерские: Ярославль, Пермь, Красноярск, Архангельск. 2 раза, да, мы проводили. Москва. Количество клубов. Есть базы гильдии, вот я вам рекомендую туда зайти, они занимаются киноклубным движением. Значит, почему проблема с киноклубами? Потому что вы видите, что в 2015 году организация Федерации киноклубов России была ликвидирована, и сейчас, конечно, потихонечку режиссеры и продюсеры, те, кто занимается этим направлением, потому что киноклуб прекрасная форма проката авторского некоммерческого кино. Вы хорошо публикуете это все в Ютубе, но киноклуб не заменит вам этого. Это ваш зритель, для которого вы делаете эти ролики, эти фильмы, свои гениальные произведения. Значит, они бьются, конечно, над тем, чтобы статус этот был официальным, так же как фестиваль. Допустим, у нас уже есть статус фестиваля официальный, Минкульт его прописал, и у нас есть международный реестр кинофестивалей. Министерство культуры Российской Федерации Артикола туда входит ежегодно. Ну вот, собственно, где могут базироваться киноклубы, да, если, может быть, вам кажется, пока еще, я вас еще не убедила, мне кажется, что все это далеко, они могут при кинотеатрах, при кафе, при барах, это библиотеки, музеи, дома культуры, молодежи, сельские клубы, общественные организации, да, все что угодно. Там, где есть проектор, есть даже, пускай вот такие вот экраны, это просто сообщество единомышленников, коммуникативная, воспитательная, образовательная такая. Хотите, задача может выполняться именно путем вот организации киноклуба. Так, по-моему, да, здесь все. Давайте посмотрим по времени. Ага. Так, и сейчас я хочу поговорить о том, как мы это делаем, и потом вы можете задавать эти вопросы. Итак, я повторюсь, что мы начали работать с гильдией неигрового кино и телевидения в 2017 году. Вот поставить перед собой такую задачу создать сеть киноклубов в Архангельской области. И как мы двигались, и какие у нас были проблемы. Может, вам это что-то понравится, может, со стороны как самого организатора, или же со стороны режиссера, который бы, собственно, тоже воспользовался нашим пространством, показать свои работы. Так, вот организатор, я прошу, что помощник культурный фонд «Берегиня» при поддержке Министерства культуры Архангельской области. Дальше. Мне понравилась эта фраза, я ее повторяю уже несколько лет: телевидение разъединяет людей, а киноклубы объединяют. Ну, в общем,
вот эту миссию мы взяли за постулат и начали работать в этом направлении. А зачем киноклубы? Нам кажется, что они важны. Это форма интеллектуального досуга, это культурный, просветительский потенциал, это создание сообщества людей по интересам, объединяет многообразие форм, методов работы, в том числе и производства, и съемки, и детские киностудии. Но чтобы снимать и учить детей, я в этом убеждена. Все-таки давайте мы их научим сначала смотреть это самое кино, давайте научим хоть немножко разбираться в этом искусстве. Потому что у нас тоже создается очень много киностудий, и не присутствующим ничего не хочу сказать, но иногда так портится с детских лет ребенок, потому что он не понимает сути, а снимать ему очень хочется, и он считает, что это здорово, классно, хотя там нет ни идеи, ни режиссуры, понятий даже нет никаких. Только одна красивая картинка, техника идет вперед, и научиться склеивать красивую картинку проблем, в общем, сейчас, наверное, все меньше и меньше. То есть я за то, чтобы сначала разговаривать с ребенком, с детьми, с подростками, с молодежью. И, конечно, в киноклубе мы прокатываем, это форма некоммерческого кинопроката для авторов. Прежде всего, мы там прокатываем авторское, некоммерческое, зрительское кино, которое вы не увидите в кинотеатрах. Вы скажете, что все есть на Ютубе, но чтобы поискать вот это самое ваше кино на Ютубе, надо же знать, что искать. И вообще коллективный просмотр — это совершенно не то, что когда человек, там, 2 или 3 человека, ваша семья смотрит дома. Мы поставили такие проблемы, изучив и сделав соцопросы, это дефицит, особенно в глубинке, на интеллектуальный, качественный досуг, нет увлеченного лидера, это те проблемы, которые мы обозначили, который способен объединить вокруг себя. Нет инициативы со стороны руководства. Мы столкнулись, это достаточно большая проблема, не знаю, как у вас, вот, допустим, Дом культуры, и человек есть, он съездил на наш семинар, я готов создать киноклуб. Он приезжает к себе в село, говорит, я готов создать киноклуб. Руководство говорит, ты что, у нас нет никаких ставок, ты с ума сошел, у тебя вон сколько нужно бумаг заполнить, да, у тебя вот такие должностные обязанности, ты, я не знаю, там организатор или кто там еще. И вот, пожалуйста, давай сначала ты все это отработай, хочешь киноклубом, занимайся в свое свободное время. То есть руководство не поддерживает вот эти новые формы именно интеллектуального досуга, которые, на наш взгляд, как раз и сплачивают вот то самое гражданское общество, если говорить высокими словами, которое, в общем, и объединяет людей, особенно на маленьких территориях. Нет доступного легального качественного контента, его мало, да, и нет навыков и умений вести дискуссии, разговаривать, дискутировать, направлять. Это как раз очень главная составляющая часть работы киноклуба. Мы начали образовательную программу 2018 года, и в Североонежске, в поселке Североонежск, Плесецкого района, это около Мирного, где ракеты запускают, вот там прошла у нас первый такой семинар. И так как это был первый кинозал, который открыт был по фонду кино, знаете, там 5 миллионов этих дают, да, фонд кино, все знают, да, про это, что я говорю? Вот, они, значит, открывали этот красивый кинозал с современным звуком, у них там 20 лет этого кино не было, и мы привезли премьеру фильма Желнина, помню, «Двое». Кстати, тоже советую найти в соцсетях, посмотреть, очень классный фильм, Тимофей Желнин. Вот, в 2018 году у него была премьера, к сожалению, он не прошел, наша программная дирекция не пропустила его в шорт-лист, но у нас очень строгая программная дирекция. А фильм хороший, мне понравился. Так вот, мы в Североонежске показывали, это была премьера его фильма, и вот видите, полный зал, открытие, и здесь уже начали говорить о киноклубах. Это был 2018 год. Затем мы как раз в декабре организовали и пригласили вот со всей Архангельской области. У нас, по-моему, там еще вообще чуть ли не из Ростова были, по-моему, из Сыктывкара тоже были. Если вам интересно это движение, я советую вам присоединяться. Мы проводим его всегда во время кинофестиваля, потому что нам
на мой взгляд, это важно, чтобы вот эти люди пообщались с продюсерами, с большими режиссерами, все это в доступности. Мы создаем такую классную площадку, вот эту вот коллаборацию, где вы можете подойти, не знаю, там, к актеру, к режиссеру, к продюсеру большого кино и там, поговорить, пригласить, давайте к нам в маленькую деревню приезжайте, я вот деньги выбью администрацию, покажете свой фильм. Это же вот для этого мы, собственно, для этого общения, для этого вдохновения делаем именно семинары киноклубов на кинофестивале. Вот Виктор Борисович Кубей сидит тут, хихикает в серединке. Значит, был 3-дневный большой семинар, такой практический. А дальше мы немножечко развернулись и начали говорить о кинопедагогике. И вдруг она стала страшно востребована. Я не знаю, слышали ли вы, что такое кинопедагогика, и сталкивались ли с этим. Но мы первые начали говорить о кинопедагогике и под девизом «Кино в школу». Тоже совершенно отдельная тема. Ассоциация кинопедагогов России, движение «Мы сами снимаем кино», есть такие в России, они к нам приехали. И в рамках фестиваля, вот в феврале, мы провели тоже такой установочный семинар. Это немножечко другое направление, и сейчас, то есть сейчас мы как-то параллельно хотим развивать, оно достаточно востребовано оказалось. Затем вот как раз кинопедагогикой занимается плотно фестиваль в Тюмени 0+. Это детский фестиваль, у них есть платформа Zero, по-моему, где они со всего мира фильмы детские собирают и выкладывают. Там можно тоже их смотреть и использовать их бесплатно. Мы провели вебинар, он у нас есть на сайте на Берегине, поэтому можно будет посмотреть. Они как раз говорили о семейных кинопросмотрах, как важно именно с семьей смотреть кино, и вот такой семейный киноклуб. То есть здесь уже они четко определили свой контент, это детское кино и семейное кино. Ну и вот в 2019 году мы провели такой достаточно масштабный, глубокий семинар развития региона, 3-дневный семинар у нас такие с практикой, развития региона через общественные кинопоказы и дискуссии. У нас было 10 спикеров, но спикеры, бог с ним количество, да, главное ведь качество. И у нас на примере клуба «Нефтяник» из Ярославля, на примере еще других киноклубов, конечно, поделились Пермь своими наработками, своим, ну, у них целый отдел, у них целая синематика работает, вот по работе со зрителями, по работе, как кино использовать в школе, как все эти учреждения культуры именно с кино, с медиа работать должны. Этим всем у нас делились активно. И вы знаете, когда вот проходят у нас семинары, мы очень просим писать отзывы, и для многих это просто открытие. Ну, а когда общаются люди в команде единомышленников, когда они разговаривают, они сидят, просто смотрят, это для всех такое большущее вдохновение. Ты заряжаешься просто там, да, у нас пишут тот же Саша Усачев, вот, Марина его знает, это из... Откуда он у нас? Он уже сейчас уже в другом Устьянском районе работает. Он сам кинорежиссер, но вот он все время пишет, что меня просто переворачивает все время фестиваль, когда заряжаешься такой энергией, и он все-таки создает уже для ребят, хотя сам активно работает кинорежиссером, создает для ребят киностудию свою, и у него есть очень классные, кстати сказать, идеи, когда он работал в Коряжме, и он обнаружил, а Коряжма это, там был такой большой Илимпалп, филиал большого предприятия лесоперерабатывающего. И вот он нашел там гигантское количество архивных кадров. И куда эти архивы все как-то снимали там производство, как люди. Коряжма — это маленький город в Архангельской области. Кстати, сюда едут через Коряжму, да, как раз. Вот, и куда эти все архивы, вот они лежат этими пленками. Он собрал ребят. Одна очень классная идея. Собрал ребят. Они эти начали все архивы оцифровывать.
и потом озвучивать, и делать такой прямо целый сериал. То есть озвучивать сегодняшними голосами сегодняшних современных ребят вот эти вот архивы 50-х, там, 70-х, 60-х годов. И для людей, кто себя вдруг узнал молодым, и показывать на своем, там, на своем местном телевидении. И вот это, ну, для тех был такой катарсис некий, вот такая вот находка. Так вот, те, кто пишет отзывы, это действительно для всех так немножко переворачивает, что можно использовать у себя в учреждениях вот такую форму работы, что можно общаться с людьми напрямую, что они не только посмотрели, посидели как пассивные зрители на вашем там мероприятии, или там посмотрели концерт и ушли. Здесь как раз диалог, здесь как раз коммуникация, здесь как раз вы привлекаете к себе вот тех людей, они становятся вашими единомышленниками. Ну, не знаю, видно или нет, киноклуб не просто развлечение, наиболее ценна здесь возможность, с одной стороны, задуматься о важных вопросах нашей жизни, с другой узнать мнение других людей, сопоставить их со своим. Это высказывали наших участников семинара. Я даже не знаю, как охарактеризовать наше общение, обсуждение фильмов. Никогда не думала, что лично мне это может быть так интересно. Я хочу быть услышанным. Именно вот этот девиз я бы поставила во главе, потому что именно вот эту задачу, на мой взгляд, решает киноклуб, когда ты смотришь кино с социальной проблематикой и высказываешься то, чего тебя там волновало, что как бы тебе не дает покоя в настоящей жизни, и что ты хочешь решить и обсудить, и найти единомышленников. Редко смотрю документальные фильмы, а зря они могут заставить нас задуматься о происходящем и стать реальным руководством к действию. Это, собственно, вот отзывы. А что мы уже сделали в 2020 году? Мы провели перед пандемией, буквально в марте, семинар практики по кинопедагогике и кино в школу. Буквально тут 2 слова, потому что это очень интересное направление, которое вдруг у нас оказалось востребованным. У нас тут даже мы приглашали со станком, с мультстудии, вон там, смотрите, да, в первом ряду это мультики делают. Значит, какой был план? У нас приезжала ассоциация кинопедагогов, собирались люди из школы, из детских садов, 45 человек было, значит, из домов культуры собрались. Их учили быстренько сценарию, быстренько, значит, как написать сценарий, как проработать и сделать маленький фильм. Я очень так кратко рассказываю, схематично. Потом, на следующий день, нет, даже, по-моему, в этот день, мы пошли в гимназию, там нам дали класс экспериментальный, никто ничего не знал, дети вообще не знали, что с ними будут делать. И вот эти люди, они разделились на команде и начали работать, не спите, открывайте глаза, и начали работать с детьми. Создали команды детей. Дети настолько коммуникативны в своем общении, на все согласные, и они тут же вот на такие телефоны, на маленькие камеры, никаких там большой техники не было, сняли маленькие такие фильмушки с детьми. То есть вот практически с нуля, за 3 часа они сняли, дети ничего про это не знали, быстро включились в игру, распределили роли, сняли всякие вот такие игровые маленькие фильмы. То есть придумали историю, пошли в школу и сняли. Незнакомые тети дяди с незнакомыми детьми. Но, как вы знаете, вот у детей это лучше получается. Вот там вот картинки, как они тут снимают. Затем вот на следующий день был монтаж и была презентация. Каждая группа взрослых и детей. То есть у нас получилось таких 6 фильмов. У нас на Ютубе кинофестиваль Arctic Open есть эти фильмы, можете полюбопытствовать. Вот вам, пожалуйста, через обсуждение, да, через сценарий уже и получилась готовая работа. Это направление стало так востребованным. В нескольких школах уже появились вот такие вот студии, работают по этой методике. И в детском саду даже вот создалась и мультстудия. И мы проводили киномарафон, куда к нам подключились и учреждения Республики Коми, в нескольких кинозалах в достаточно большом количестве показали тоже фильмы. Мы работали с Ленфильмом, сотрудничали с Ленфильмом, показали несколько фильмов об экологии и так далее. Ваши гениальные работы тоже вполне бы мы могли здесь быть. У нас мы работаем с Сахафильмом давно уже,
и тоже сделали дни якутского кино, и впервые сделали мультмарафон со студией «Шар». Это авторские мультики, которые, в общем, наверное, не катят по телевизору, но они просто замечательные, и тоже были отзывы, что мы вообще не думали, что мультфильмы могут быть для взрослых. Для многих это было открытие, потому что мы показываем, а посмотрите вот это, а вот это вот, на это вот обращаем внимание. Так как люди, конечно, ну да и мы тоже, да, мы же без рекомендаций, мало кто начинает рыть в интернете и что-то искать, какие-то бриллианты находить. Это мы провели уже в этом году. Сейчас у нас идет киномарафон «Дервиш-80». У нас в Архангельске было большое юбилейное празднование. Это приход союзных конвоев в Архангельск, это знаменитый ленд-лиз. Об этих событиях исторических вы можете, ну, когда через Архангельск, Мурманск, через север, через Арктику проводили в годы войны, доставляли продовольствие, доставляли технику, вы помните это, да, это трагический погибший конвой Ку-17, это все наша история. И вот в библиотеке нам вручает, был посол, чрезвычайный полномочный посол Норвегии в России. Он приезжал, представлял фильм, и вот мы сейчас, у нас тоже идет киномарафон, можно тоже подключаться до конца сентября. 5 фильмов мы показываем. Это уже входит в образовательную программу губернаторского гранта. Ну и что мы тут хотим в этом году уже сделать? Впервые с Министерством культуры, вот я говорю о сотрудничестве в Архангельской области, был учрежден уже даже призы провели мы буквально несколько недель назад закончился конкурс для киноклубов Архангельской области на техническое обеспечение. Поэтому вот 70 тысяч у нас выиграла Новодвинская библиотека для своего киноклуба. И затем выиграл Дом культуры в Приморском районе. Да, и выиграл еще детский дом. Детский дом, то есть это вот те площадки, где организовались киноклубы. Они работают, и вот они впервые участвовали в этом конкурсе. Я думаю, что это только начало. У нас тут много всяких шероховатостей по этому конкурсу. Но это, мне кажется, уже кое-что. Кое-что, да, уже значит, конкурс, уже денежные призы. Ну и вот я вас тоже приглашаю. Надеюсь, что 9-12 декабря у нас будет большая мастерская искусства киномодератора, куда мы приглашаем всех. И думаю, что для как раз киноклубов Архангельской области проведем такой конкурс. Практически совершенно конкурс на лучшего киномодератора Архангельской области, когда человек встанет и будет перед незнакомой аудиторией в рамках фестиваля представлять фильм. Здесь будет находиться режиссер, а он будет беседовать с публикой. Вот мы этому как раз учим, и те, кто с нами уже давно, они уже имеют об этом представление. Вот, собственно, все, что я хотела рассказать. Да, можно включить заставочку. Ну вот вывешь, я все это, что на первый слог. Друзья, я не знаю, что тут у нас по времени. Если у вас есть, у нас есть еще там 7 минут, можно задать вопрос. Но есть 15, может, вы отдохнули от моей болтовни. Во время как чего? Я же говорю, у нас будет практическая мастерская искусства киномодератора. 3-дневная, 2-дневная, не могу сейчас пока точно сказать, куда подаются заявки, да, потому что немножко ограниченное количество, где-то мы до 30 человек, наверное, вполне можем принять. Это вот у нас так каждый год по заявкам рассматриваются и приглашаются, у нас проезд за свой счет, а мы предоставляем точно, собственно, стандартный набор. Нет, за наш счет. Да, надо по-хорошему еще тут посмотреть. Это как раз губернаторский грант, поэтому мы мастерскую мы эту точно проведем. Значит, именно посвятим модераторству. Еще раз, что такое только для взрослых? Нет, причем тут кинопедагогика?
Нет. Это для тех, для организаторов киноклубов, да, прежде всего. Для организаторов киноклубов, для лидеров там, молодежных движений, тех, кто какое-то объединение творческое, может быть, не обязательно оно там называется киноклубное для начала, для тех, кто готов организовывать или уже работает в этом направлении. Я понимаю, что вопрос? Нет вопросов. Ну тогда поделитесь, хоть немножко 2 слова скажите мне, то я не понимаю. Что там? Вы с самого начала у нас? Нет, я понимаю, но если бы вы с самого начала, то мне кажется, что это... Еще раз ничего не поняла. Так. Да, прошел конкурс. Ну да. Да, получили немножко, да, небольшие денежные средства. Да. Первый раз с Министерством культуры мы устроили такой конкурс. Мы тоже там являемся как соорганизаторами. И выделили вот такие небольшие субсидии, это не гранты, субсидии на техническое обеспечение киноклуба. Вот так вот произошло. Надеемся, что дальше мы будем это развивать. Вот, они, конечно, должны будут отчитаться, куда они потратили деньги, что они купили. А семинар образовательный, он входит в образовательную программу уже фестиваля. Он здесь уже, да, здесь получен губернаторский грант. Какие-то свои реплики скажите? Спасибо. Спасибо. Еще приезжайте. Ну, вы теперь. На ваш взгляд, киноклуб лучше делать при, допустим, каком-то учреждении культуры, да, государственном, чтобы бюджет какой-то выделялся, или все-таки есть смысл сделать это некоммерческим объединением, чтобы было больше... Ну, тут вы свои силы должны сопоставить, да? Что такое с бюджетным, если у них есть ставка, чтобы вы жили и на эту ставку, да, и тогда уже у вас есть мотив, конечно, создавать, да, если Дому культуры нужен киноклуб. Надо его убедить, что вот эта форма работы, она полезна. Здесь ведь можно не только, это киноклуб, да, то, что вот вы занимаетесь производством, это же тоже является формой, ну, одним из направлений формы работы именно в киноклубе может быть. То есть вы показываете вот эти фильмы, где смотрят ваше кино, вот это региональное кино, где этот прокат на большом экране? Да нет его причины, я не знаю, что у вас есть, у нас нет. Как раз вот эта киноклубная деятельность, она здесь, для проката регионального кино, то, что выпускают. Вообще сверхзадача, допустим, мы и перед собой это ставим, это развитие киноиндустрии в регионе, да? Развитие региона как киноплощадки. Вот тут вот надо объединять свои усилия. Я думаю, что киноклуб это как форма проката авторского некоммерческого кино, прежде всего вот это, которое снимается в регионе. И, конечно, бы лучше при бюджетном учреждении, потому что, ну, частных тут много, да, но если у вас есть какой-то инвестор, есть свои помощники, у кого есть там бесплатно вам выделить помещение, у вас есть техника. Тут лучше двойной вариант на базе учреждения. На базе учреждения, да. Некоммерческое объединение. Свои законы, естественно, вы будете подвластны тем нормативам, документам, отчетам, ну, сами понимаете, что такое бюджетное учреждение. Тут уже вам решение. Ну вот многие за то, чтобы 100 рублей платить, и все-таки был вход платный, да? Потому что это людей, тех, кто заплатили мы билетик, мы досидим до конца, досмотрим, а те, кто не купил билет, там через 5 минут его нету. Вы хотели? У вас там принимают участие только... Где там? Вот на конкурсе, на фестивале, только организации, которые зарегистрированы, или можно как... Какие? Почему организации? У нас нет никаких организаций. И на фестивале-то никаких организаций нет. Но у вас должна быть... Ну нет, фестиваль позволяет без прокатного удостоверения. Фильм-фестиваль позволяет это сделать. Да, вы можете себя, я надеюсь, что мы скоро объявим. Сейчас регламент переведем на английский и объявим прием заявок.
Там у нас 3 номинации, 3-4 номинации. Ну, все есть в регламенте. Все, да? Все, спасибо. Спасибо, до свидания.